Открытые письма я очень рекомендую в вот веб-сайт PetitionsOnline. Там можно заливать свои петиции, приглашать людей, чтобы они подписывались. В принципе, большинство петиций во всех крупных сетях международных организациях подписываются именно там. Легким движением руки. Как я уже говорила, с помощью социальных медиа собирают средства для помощи клиентам и реализации программ. К примеру, вот эта вот страничка на Фейсбуке создана организация, которая занимается там, пожалуйста, пожертвуйте ваш орган, пожалуйста, пожертвуйте вашу кровь и так далее. То есть я не думаю, что найдется много желающих отдать свой глаз при жизни, да? но с другой стороны, люди могут прийти и отдать свою кровь, если ему объяснить доступно, зачем это делать и доказать, что это безопасно. Так. Кроме того, с помощью социальных медиа оперативно сообщать о нарушениях в ходе общественно важного процесса. К примеру, последний, самый громкий общественно важный процесс, который у нас был, это протест частных предпринимателей СПДФО против нового кодекса. Ну, что вам сказать? Главный хэштег был Кат ЮА, Кат, потому что кодекс Азарова Тегибка. Очень много было сообщений. Кроме того, в первый же день народ додумался, начал переводить на английский язык эти сообщения в Твиттере. И если в первое время, не помню, то ли тайваньские, то ли таиландские новостные агентства писали, приводя фотографию, что это у нас ремонтируют брусчатку на Майдане, вот, на полном серьезе, то уже после перевода на английский эта информация распространилась по всему миру. Она не сходила, скажем так, с первых полос BBC, CNN и так далее. То есть резонанс получился огромный. Какой от этого прок нашим предпринимателям? Ну, посмотрим, увидим, время покажет. Из таких очень ярких моментов предыдущих были ElectUA процесс. Кто-то принимал участие в этом процессе Elect Организация Интерньюз, которая занимается образованием журналистов и, социальных, и активистов в сфере социальных медиа, запустила программу по трансляции нарушений на выборах под хэштегами ElectUA электсос, элект, элект ОД и так дальше по регионам. Было написано очень много сообщений. В чем плюс? А в том, что находясь буквально на, на, избирательных участках, люди со своего мобильного телефона писали, елки-палки, они тут взяли, вынули все те самые, выкинули те, которые им не надо, и вложили те, которые им надо. И потому что журналисты уже знали о том, что будет идти этот процесс, они постоянно его отслеживали. И эти новости, они попадали в средства массовой информации. Они были напечатаны, они были показаны и так далее. И таким образом формировалось общественное мнение и формировалась возможность давить этим общественным мнением, формировалась доказательная база. Кроме того, с помощью социальных медиа уже сейчас доносит свою позицию, распространяя вирусное видео с ключевым сообщением. Кто знает, что такое ключевое сообщение? Главная идея. Ключевое да, это главная идея. То есть ключевое сообщение это, в принципе, термин из, из маркетологической такой штуки, это то, к чему вы хотите призвать, в конце концов, людей. На что вы хотите обратить внимание, что показать. Кто знает, что такое вирусное видео? Значит... Совершенно верно, это то, которое распространяется по принципу вируса. То есть посмотрел, офигенно классный ролик, классно послал другу, все, вы уже заразились, и вы заразили так, дальше, распространяется это видео. Напомните мне, что я вам показал в конце этот ролик, он очень интересный. Greenpeace показывает научно, очень бьет по голове, как... Мы влияем на потепление и что происходит? Это не только тает льды, это умирает красивые животные. И насколько, как бы в принципе от меня вот это вот все далеко, да? Я тут она там тает себе, но как-то я свет стала чаще выключать через нее. Итак, что такое социальная медиа? Давайте поговорим на терминах. Это термин, который используют для описания новых форм коммуникации производителей контента с его потребителями, для которых определяющее значение имеет фактор копродукции контента самими пользователями конечного продукта. Когда каждый читатель, подписчик блога, например, может выполнять функции комментатора, репортера, фотокорреспондента и или редактора данного сервиса. Грубо говоря, социальные медиа — это медиа, которые формируют сами люди, которые в них находятся. То есть когда вы пишете сообщение своему другу на стене, «О, я поехал в Киев, тут какая-то конференция».